Привет! Вы на канале Твоя психология. Сегодня мы поговорим о нарциссизме и нарциссическом расстройстве личности особенно. Не забудьте поставить лайк и подписаться на наш канал. Это нам очень помогает. В современном мире нарциссами принято называть людей, которые влюблены в себя. Но парадокс заключается в том, что нарциссы не склонны к истинному себялюбию. Более точным будет сказать, что люди с нарциссическим расстройством личности влюблены в идеализированный грандиозный образ самих себя. Целью такой влюбленности служит желание избежать нарциссам глубокого чувства незащищенности, что обычно требует приложения немалых усилий. Термин «нарциссизм» происходит из греческого мифа о нарциссе. Прекрасный молодой человек отверг любовь нимфы Эхо, предпочтя любоваться своим отражением в водах ручья. В наказание он был обречен влюбиться в свое отражение и превратиться в цветок, названный его именем. Первым в психологии термин «нарциссизм» применил Зигмунд Фрейд, считавший, что некоторый нарциссизм является неотъемлемой частью любого человека с самого его рождения. Многие последователи психоанализа изучали тему нарциссизма с разных углов. Например, Карен Хорни считала, что нарциссизм является одним из направлений развития невроза, возникающего на основе базальной тревоги. Это такая тревога, которая возникает у ребенка в виде чувства изолированности или беспомощности по отношению к потенциально опасному внешнему миру. Но некоторыми исследователями нарциссизм рассматривался и с положительной стороны. Манфред Кетц-де-Врис, например, выяснил, что нарциссизм часто встречается у успешных мужчин, занимающих руководящие должности, в том числе и самого высокого уровня. А Эндрю Моррисон утверждал, что взрослому человеку разумное количество здорового нарциссизма позволяет сбалансировать удовлетворение своих потребностей относительно окружающих. Нарциссизм может быть как расстройством личности, так и акцентуацией характера. Вкратце напомню, что расстройство личности – это значительное отклонение от нормы, а акцентуация характера – это находящаяся в пределах клинической нормы особенность характера. Но откуда берется нарциссическое расстройство личности? Одной из основных причин является наследственность. Также указывается на то, что родители могли воспитывать ребенка ненадлежащим образом, а именно чрезмерно критиковать или наоборот чрезмерно хвалить, восхищаясь ребенком и выполняя его капризы. В некоторых случаях нарцисс действительно имеет какой-то талант и привыкает ассоциировать свою самооценку с восхищением людей относительно его таланта. Давайте приведем признаки нарциссического расстройства личности. Итак, нарциссы переоценивают свои способности и преувеличивают свои достижения. Такие люди думают, что они лучше других, что они уникальные и особенные. Завышение ими собственной значимости обычно происходит пропорционально занижению значимости других. Нарциссы озабочены фантазиями великих достижений. Они фантазируют, что ими восхищаются за их невероятный интеллект, красоту, авторитет или их большую любовь. Нарциссы чувствуют, что должны общаться только с такими же особенными и талантливыми, как они сами, а не с обычными людьми, поскольку это может поддерживать их высокую самооценку. Самооценка людей с нарциссическим расстройством личности зависит от положительного отношения к ним других. Из-за этого она часто очень хрупкая. Нарциссы много времени уделяют тому, чтобы узнать, что о них думают другие и как их оценивают. Критика от других, неудачи вызывают у нарциссов сильное чувство беспокойства, отчего они чувствуют себя униженными и оскорбленными. На критику нарциссы могут ответить гневом, презрением или же ответной критикой, часто злобной. В ином случае они могут отрицать, внешне спокойно принимать ситуацию, пытаясь защитить чувство собственной значимости. Также нарциссы могут избегать ситуации, где они могут потерпеть неудачу. Для того, чтобы диагностировать нарциссическое расстройство личности, нужно как минимум наличие 5 признаков, которые начали проявляться в раннем взрослом возрасте. И сделать это, конечно же, может только врач. В том числе потому, что данное расстройство нужно суметь отличить от других психических расстройств. Например, биполярного расстройства, которое часто ошибочно диагностируют нарциссом. Отличием является то, что такой пациент может иметь депрессию, но одновременно и настойчивую потребность возвыситься над другими. А смена настроений зависит от ударов по самооценке. Нарциссическое расстройство личности следует отличать от антисоциального расстройства личности. В обоих случаях может наблюдаться эксплуатация других людей, но мотивы будут разные. В случае нарциссов они не стремятся к материальной выгоде, эксплуатируя других людей, а хотят лишь поддерживать таким образом свою самооценку.
Также не стоит путать нарциссическое расстройство личности с истерическим расстройством личности. В обоих случаях будет наблюдаться поиск внимания других, но нарциссы стремятся таким образом добиться восхищения, пренебрегая милыми и глупыми действиями. Нарциссическое расстройство личности лечится при помощи психодинамической психотерапии. Также применяется лечение, основанное на ментализации, и психотерапия со смещением фокуса. Если говорить о лечении при помощи когнитивно-поведенческой терапии, то она скорее поможет им повысить мастерство соблазнения для достижения желаемого ими восхищения, но не вылечить само расстройство. А на этом все. Если вы хотите видео о том, как жить, строить отношения с нарциссом, маякните нам об этом в комментариях. Также не забудьте поставить лайк, если вам это видео понравилось, и подписаться на наш канал. Всем пока!